Если вы уверены, что ваш кашель – это не оправдание, чтобы не ходить на работу, и вы уже съели столько меда, что местные пчелы хотят вас усыновить, а кашель все еще смеется вам в лицо, то вот вам шокирующая правда. Мед – это не единственное, что можно заливать в себя при кашле. Попробуйте темный шоколад. Тиабрамин в его составе подавляет кашель эффективнее кадеина, но это не повод съесть плитку за раз, иначе кашель сменится угрызениями совести. Также используйте перец чили. Капсаицин в нем разжижает мокроту, а заодно и ваши слезы. Добавьте всего щепотку в чай с лимоном. Это как экстремальный спорт для горла. И не смейтесь, но пойте. Да-да, пение укрепляет дыхательные мышцы и увлажняет горло. Если соседи вызвали экзорциста, скажите, что это терапевтический рок. Только не выбирайте песни с высокими нотами. Кашель этого не оценит.